Вон там шабашик для молодых ведьмочек. Мама, я хочу посмотреть, как веночки пускают. Так и Каролина участвовала даже. Это жертвоприношение сейчас. Всем привет! С вами Уголек И у королек. и Королек. Сегодня день Ивана Купала. Мы идем с Каролиной на праздник грандиозный. Да, да, И постараемся показать вам. да, хотя бы половину или часть. Так, вот пришли мы на эту ярмарку, фестиваль в честь Ивана Купала. Ну что-то какой-то фестиваль такой скудненький, грустненький. И фотозоны в том числе. Там фотозона, и там где-то костер для инквизиторов. Вот еще нашла одну фотозону. Гигантская булава. А в том котле варится вкусная, наверное, кашка. Как называется, кулиш. Вот, казацкий кулиш, вид атамана воеводы. И вот уже Каролина готова к самопожертвованию. Да, Каролина? Каролина, вон там каша есть. Иди покушай. Каролина, вон там шабашик для молодых ведьмочек. Каролина. Каролина с этим песком уже надоела. Постоянно. Что? Да, что, я уже хочу посидеть, покушать. Томителен был этот праздник, который еще продолжается, поэтому мы взяли лимонад. І ви подивіться, По вкусу как мохито. геройських цих Там лаваш с помидорами и сыром. Тапочек хорошо? А що ще повинно бути? Ну и моя подруга Повинно бути кукурузку. Я за нього пішла заміж така чарівна коза. Ну ладно, От слышишь? Что, тебе нравится? Мама, я хочу посмотреть, как веночки пускают. Так идем, мы подходим. Иначе мы Да вон, видишь, молодой месяц. Ну что, Каролина, как тебе само мероприятие? Каролина участвовала даже в заходе девиц с венками. Да? А потом другие девочки пошли, пускали венки в воду. Загадывали желание на суженого ряженого. Каролина, ты свой видок пожалела. Жалко. А вот венки уже плавают. Плывут, куда они приплывут. Если они утонут, значит, поверье такое, значит, девушка не выйдет замуж. А если не утонет, значит выйдет. Или наоборот. Чего? Нет.
Тут что, получается, все выйдут замуж? Видишь, веночков сколько? Ну, хочу один венок было. А Ивана Купала, считается, в этот день расцветает папоротник. Миф это, легенда. Ну, на самом деле, конечно, такого не бывает. Но считается именно в этот день, раз в году. И вот такой сегодня молодой, красивый месяц. И летает воздушный змей. Мама, давай пофоткаем сейчас. Ну, закат очень красиво. Ну как тебе? Страшно, страшно. Ужасно страшно. Такое впечатление, что никто не видел огня. Это жертвоприношение сейчас. Все. Инквизиция.